Вот такое Евангелие. У Бранимира есть песня «Евангелие от Макиавелли». И вот это вот у меня есть стихотворение «Евангелие для Бранимира». 11:0 в нашу пользу с миром. Мы дети великой земли. И хотя и без нас сотворили кумиров, мы избавляем от этой чумы. Вера научит терпеть, а надежда будет наш компас земной. У мудрости предков попросим мы хлебу, но миром правит любовь. И пусть велика цена каждой жизни, деньгами решаем вопрос. Кто младше, того и зашлем за пивом, заодно пусть возьмет папирос. Послушные дети великой державы в защиту идут за гроши, а те, кто свободу собой отвоевали, живут на подачке шиши. И грозную стала столица святая, позорный столб, как медаль. Мы платим частицами душ подаяние, а годы берут с нас как даль. Глаза поднимают обретшие души, и снова предстанут людьми, и по воскресеньям не будет на ужин подложенный чертом свиньи. Пусть наши знамена горят черным пламенем, смерть тем, кто свободы лишал, а те, кто дробил свои зубы о камень, пусть вечность найдут среди скал. И битвы не будет ни святой, ни грешной, жатву начнет хлебороб, в снопы он уложит всех тех, кто замешан в бойне у райских ворот. И Нюрка Марию заменит на одре, Иисуса на свет народит, разделит на всех его светлую душу, и мальчик не будет убит. Поднимутся с криком орлы молодые, внесут на шоссе апрель, и руки заплещут во сне, как живые, с любимыми мягче постель. Вернутся в природу бессонные ночи, любовью наполним бокал, и станут дни длиннее, а ночи волочат усталость с огнем пополам. Мне кажется, в мире давно тянут гири, вина и разврат давних лет, а скоро ведь каждый станет счастливей и передаст Богу привет. Не станет платить он свои десятины, свечой зажигает зарю, и не по жизни искать половину, а целую здесь и свою. Что же, дружок, напророчить не масть, не наука, ее не учи. Просто живи в свою мудрость и всласть, закон и родителей чти. А я погляжу, как восстанет душа, как забьется огонь в очагах. Ты будешь спасен, и с тобой будет трое, и с ними тебе не упасть. Идти по пути и гори, как свеча, и пока не настанет заря, в мире жги все и свети своим светом, пусть Всевышний коснется плеча. Вот так, такой легкий поэтический коллапс. Вот, еще... То есть это все были смс-ки, написанные перед тем, как ехать сюда, в Россию, в очередной раз этим летом. Я ехала из отчего дома, из Евпатории в Симферополь к себе домой, и в этот день у меня еще должен был быть поезд на Москву. И вот за этот час, который я ехала из Евпатории в Симферополь, еще вот было написано все вот этими вот смс-ками, которые переложила, я потом, в общем-то, ничего не исправляю. То есть это все какой-то был такой, ну, что-то непонятно, что со мной было. Такое стихотворение «Потерянной любви», но называется почему-то, не знаю, наверное, есть причина. Мне страшно становится что-то решать. Посидим с потолком, потолкуем. А я на плече твоем буду рыдать. Может, другого или другой. И кошка выгнется дугой от моего сплошного поцелуя. По пальцам течет огонь, а ты заполняешь мою пустоту своей пустотой. А кто же заполнит полнотой все пробелы моих паспортов и ладоней? И не весь, что нет ответа, я молчу. Спасибо Господу за это. И хоть внемлю я всем прихотям своим, с разгона в пропасть полечу. Я так хочу. Ты предал жизнь, которую я подарила, как цветок. Держись, нечаянно с руки упасть не мог, но слов твоих горчица и песок, и письма с горькой между строк. Читай, ложись. Я буду, как замученный зверек на берегу, но это жизнь. Пусть каждый, кто захочет, погладит и задушит. Я прижимаю уши. Суть. Я на фото с этим идиотом. Ну и пусть. Мне ночью холодно, и не уснуть. В моем болоте путь мне освещает лишь гнилушка жизнь, полушка смерть. Я человек, а не игрушка. Будь верен ей теперь, и пусть подушкой станет ей плечо твое. Или его, или ее. А впрочем, снято фото, вышло. Вот тебе зверек на сушку. Валит из моей души. Скажу тебе на ушко. Такая вот штука. Бессонница. Ну, вот такая бессонница.
Ты пассажир в моем купе, я еду с тобой с лета. И не усну, пока ты не уступишь мне кровать. Но я не буду горевать, что не досталось мне билета. Я обещаю клятвенно к тебе не приставать. А может, закурить? Ты как? И мне не страшно выпасть с паровоза. Ведь он кругами ездит. Не беда, что мне не спится, я не горда. Но вот года, как ноги каракатицы. Вот так всегда. Живешь 16 много. 20, ну, вроде в самый раз. Ну, а в 30 то кризис, то среднего, то зрелого возраста. И в 45 ты тут только начинаешь жить, хотя заканчивать уж скоро надо. А сколько ты разбил витрин за жизнь? А сколько с водкой выпил лимонада? Ответ один: не знаю, но мне надо. Где крови столько нахлебался? На каких тусах, пьяных вечеринках ты разбивал сердца блондинкам, те жарили, жрали мозг и пили сок кокоса, и кокс ртуть втирали под язык? Да ты уже старик, хоть и не велик. И как понять, что ты еще не слег от передоза? Чего паник? Любовь ты не нашел, а друга потерял. Очнись от своего наркоза. Мой бедный пассажир, попутчик безутешный, душа моя, вот твой вокзал. И к матери своей заедь хоть на денек. Скажи ей, что хотел, но так и не сказал. Что одинок, что плачешь о свободе, что юность покер проиграл. И подари цветок ей, не забудь, и подари платок. Цветок завянет с ней, уйдет она из жизни. Тебе ж нести в себе ее поток. Сначала память стережет она горю о тебе, а в срок ты заберешь ее платок себе. И в память будешь ты беречь его, подаренный тобой же. Расслабься, паренек. Жизнь идет, любимый уходит, а с ними блеск в глазах детей и детства. Позаботься о своем. Вот.